Сегодня я узнал, что существует корабль, позволяющий исследовать дно реки, даже не промокнув. Он называется корабль «Водолазный колокол» и работает почти как перевернутая чаша под водой, но с некоторыми дополнительными сложностями. Кислород закачивается в капсулу, а избыточное давление вытесняет оставшуюся воду, так что остается только сухое дно реки, по которому можно ходить без водолазного костюма. Однако, прежде чем вам разрешат спуститься внутрь, вам нужно будет пройти через шлюзовую камеру и привыкнуть к перепадам давления. После этого вы идете по туннелям, похожим на лестницы, и с каждым шагом становится все громче и туманнее, а влажность на дне достигает почти 100%. Корабль чаще всего используется для подземных работ и извлечения различных артефактов, таких как этот огромный якорь. Вопрос в том, пойдете ли вы в него или нет. The question is, will you go in this thing or not?